Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Когда Бэрон говорит, что сейчас не время для этого заграничного инцидента и спрашивает подробности, Дилан злится, потому что он не ведет себя так, будто допрашивает его. Бэрон задается вопросом, откуда взялась эта командировка и почему она возникла так внезапно. Дилан говорит, что благодаря моей диссертации у меня были мечты еще до того, как я женился, у меня просто появилась возможность получить работу, я хочу ею воспользоваться, вот и все. Потом Баран успокаивается и говорит: «Я тебя понимаю». Потом он говорит: «Ты не можешь пойти один. Если бы я не был занят, мы бы пошли вместе, но у меня очень важная встреча». Пока Дилан говорит, что для меня это очень важно на семинаре, у Барана звонит телефон. Пока Бэрон хочет взять телефон и выйти из комнаты, Дилан говорит: «Не уходи, наш разговор еще не окончен». Бэрон выходит из комнаты и говорит, что этот телефонный звонок важен, мы поговорим позже. Когда Ферат спрашивает Гуля: «Почему ты это делаешь?», Гуль отвечает, что видел только некоторые факты. Пока Ясмин пытается подслушать их разговор, Харун говорит: «Пусть они говорят наедине». Пока они разговаривают там с Гулем и Фератом, Джевдет и Джеври счастливы, что между ними, слава богу, дела наладились. Когда Гуль злится, потому что ей стыдно за то, что я горничная, Ферат говорит: «Я не хотел этого говорить, я просто хотел защитить тебя и нашу любовь». После этого Гуль дает Ферату отдохнуть и заходит внутрь, чтобы попросить его хорошенько подумать. Когда он видит состояние Цеври и Гуль, он берет ее и вывозит. Господин Баран и Кудрет говорят, что таверна не очень безопасное место, и даже владелец не вызывает большого доверия. Понимая, что Баран в беде, господин Кудрет спрашивает: «Что ты делаешь, сынок, о чем ты думаешь?» Когда госпожа Сабиха звонит Дилану и спрашивает о парижском вопросе, Дилан отвечает спокойно. Когда госпожа Сабиха спрашивает, есть ли проблема, Дилан отвечает, что проблема есть, но я ее решу. Госпожа Сабиха советует: «Вы переживаете очень чувствительный период. Если Баран этого не хочет, не уходите». Дилан говорит: «Нет, мам, я хочу пойти», Бэрон это поймет, не волнуйся, и они кладут трубку. Он рассказывает своему отцу, Гану Кудрету, о бизнесе Баран Дилана за рубежом. Он говорит: «Я не хочу быть несправедливым по отношению к Дилану, но я не знаю, как решить». Когда господин Кудрет говорит: «Ты решил, сын мой, ты знаешь, что хочешь делать», говорит Баран: «Ты прав, отец». Когда госпожа Кадер грустно стоит у бассейна, Дилан замечает это и идет к ней. Когда госпожа Кадер говорит, что очень скучает по Гулю, Дилан утешает ее, говоря, что ей было бы полезно на время уйти отсюда, нам просто нужно набраться терпения. Дав Цеври и Гуль немного свежего воздуха и подняв боевой дух, они отправляются на десерт. Бэрон и Дилан встречаются у двери кабинета и входят в комнату, говоря, что нам нужно решить проблему. Когда Дилан на одном дыхании говорит, что очень хочет поехать, Бэрон говорит: «Ладно, если ты заговоришь, я тебе позже скажу, что мы вместе поедем в Париж». Пока Дилан все еще пытался заставить его принять это, он внезапно удивился и обнял его, сказав большое спасибо. Баран говорит: «Я устрою это для тебя и пойду с тобой, я всегда буду с тобой, чтобы твои мечты сбылись». Дилан становится очень счастливой и мечтает, что все будет очень красиво. В то время как Сабиха говорит, что Дилан и Баран очень любят друг друга, и что она сделает все возможное, чтобы защитить их, Дилан звонит и сообщает радостные новости, говоря, что больше не волнуйся, мы идем с Бараном. Госпожа Азади рассказывает Гану Кудрету о том, что необходимо для подготовки к племенной свадьбе. В этот момент Хасан входит с занятыми руками, сделав кое-какие покупки, чтобы произвести впечатление на Гэжу Сабиху. Джавахри звонит Дилану и хочет узнать, что происходит в особняке. Когда Джавахир спрашивает, кому он звонит, чтобы получить приглашение на семинар, и Дилан отвечает: «Нет проблем, мы приедем», Джавахир расстраивается. «Когда Джавахир даже не выпустил тебя из особняка, я думала, он не выпустит меня». Дилан говорит, что Баран всегда со мной, поэтому мы поедем в Париж вместе. Когда Джавахир хватает трубку, он очень злится, они очень быстро договариваются о событиях, которые станут большой проблемой для всех.
Но у каждой любви есть тупик, и он начинает думать, что сможет его решить. Дилан начинает собирать багаж для Пэрис и просит помощи, когда к ней приходит Баран. Когда Дилан говорит, что выступит с речью в Париже и не уверен в этом, Бэрон говорит ему, что он достаточно талантлив, чтобы справиться с этим. Когда Дилан беспокоится о том, как он наверстает упущенное, Бэрон дает ему совет и помогает, как провести презентацию. Они работают так усердно, что Бэрон засыпает на месте. В этот момент звонит человек Барана Аднан и сообщает, что они связаны с контрабандой исторических артефактов в окрестностях. Пока Хасан показывает купленную одежду, Джихан говорит, что не стоит беспокоиться. Когда Хасан говорит: «Нет-нет, я купил это для себя, а не для тебя, я купил это для смены имиджа», Джихан очень удивляется и говорит: «А для тебя это не слишком преувеличено». Когда госпожа Кадер приносит что-нибудь поесть для Джихана, она видит кожаную куртку, которую носит Хасан, и они с Джиханом смотрят в глаза и смеются. Поэт приносит Джавахиру пакет в руке, и когда Джавахир спрашивает, все ли в порядке, поэт говорит: «Хорошо, босс, проблем нет». Пока Дилан работает над презентацией, глядя в зеркало, приходит Бэрон и говорит Барану, что, возможно, будет лучше, если вы заснимете меня, и они начнут снимать. Пока Бэрон снимает, камера приближается к лицу Дилана. Одно из слов Барана отвлекает его, и Дилан забывает, что собирался сказать. Затем они хвалят друг друга. Ферат врывается в его комнату и начинает кричать. Господин Джихан и Кудрет слышат его голос. Он говорит, что не смог убедить Ферата Гуля и ушел из-за меня. Когда господин Кудрет говорит, что если вы собираетесь расстроить Гуля, держитесь подальше от этой девушки, Джихан утверждает, что у него нет отца, и брат Ферат не стал бы такого делать. Господин Кудрет говорит: вы не расстроите Гуля, если вы недостаточно сильны, и ваше сердце недостаточно сильно, этого сделать невозможно. Когда Джихан говорит Ферату: мой отец говорил резко, но он говорил правду, Ферат вспоминает свой последний спор с Гулем и говорит: он говорил правду, дядя-сын. Госпожа Кадер звонит Гуль и рассказывает ей о ситуации в особняке и покупках Хасан-бея. Когда Гуль сказала: «Мама, она нашла Ферата», она спросила меня, как моя дочь нашла его, а когда я ответил: «Я ничего не говорил», к ней подходит госпожа Азади, и они кладут трубку. Госпожа Азади говорит Гэже Кадер, что ее дочери лучше оставаться там, куда она ушла. Когда она приходит сюда, она теряет рассудок и совершает ошибку. Затем эта ошибка расстраивает всех нас и уходит из кухни. Бэрон и Дилан строят планы относительно Парижа и болтают. Пока Хасан смотрит на вещи, которые он купил в гостиной, женщина Азада ругает ее, спрашивая, что это такое. Госпожа Азади спрашивает Хасана, как мы разлучим Гуля и Ферата. Хасан говорит: не волнуйся, мама, это работа моя. Ясмин и Харун снова начинают говорить о Гуле и Ферате. Признавая Ясмин Феарт виновной, он утверждает, что Харун Гуль также может быть виновен. Когда Харун говорит, что в любви нет добра и зла, ссоры не проходят шумом, Ясмин говорит, что любовь не проходит спокойно, будь то буря или ураган. Харун говорит, что любовь означает мир, а вы описываете решительную битву. В особняк приходит посылка с сообщением о доставке от имени Ямана Карабея, госпожа Кадер забирает посылку с курьером. Когда Бэрон открывает ее, из коробки выходит еще одна шахматная фигура. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.